Я к вам пишу, чего же боли? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю, вашей воле меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле, хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела, поверьте, моего стыда вы не узнали б никогда. Когда б надежды я имела, хоть редко, хоть в неделю раз в деревне нашей видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить и потом все думать, думать об одном и день, и ночь до нашей встречи. Но говорят, вы нелюдим, в глуши, в деревне все вам скучно, а мы ничем мы не блестим, хоть вам и рады простодушно. Зачем вы посетили нас в глуши забытого селения? Я никогда не знала бы вас, не знала горького мучения. Души неопытной волнения смирив со временем, как знать. По сердцу я нашла бы друга, была бы верная супруга и добродетельная мать. Другой, нет, никому на свете не отдала бы сердце я. То в вышнем суждено совете, то воля неба, я твоя. Вся жизнь моя была залогом свидания верного с тобой. И я знаю, ты мне послан Богом до гроба, ты хранитель мой. Ты в сновидениях мне явился, незримый, ты мне был уж мил. Твой чудный взгляд меня томил в душе, твой голос раздавался давно. Нет, это был не сон. Ты чуть вошел, и я вмиг узнала, вся обомлела, заплывала, и в мыслях молвила, вот он. Не правда ли? Я тебя слыхала. Ты говорил со мной в тиши, когда я бедным помогала или молитву услаждала тоску волнуемой души. И в это самое мгновение не ты ли, милое видение, в прозрачной темноте мелькнул, приникнул тихо к изголовью, не ты с отрадой и любовью слова надежды мне шепнул? Кто ты, мой ангел или хранитель, или коварный искуситель? Мои сомнения разреши. Быть может, это все пустое, обман неопытной души, и суждено совсем иное. Но так и быть, судьбу мою отныне я тебе вручаю, перед тобою слезы лью, твоей защиты умоляю. Вообрази, я здесь одна, никто меня не понимает, рассудок мой изнемогает, и молча гибнуть я должна. Я жду тебя единым взором, надежды сердца оживи, или сон тяжелый переживи. Увы, заслуженным укором кончаю, страшно перечесть, ты дома страхом замираю. Но мне по рукам ваша честь, и смело ей себя веряю.